привет! Сегодня будем обклеивать дверную карту таким вот материалом. Что-то вроде антискрипа. С одной стороны он мягкий, с другой самоклеющий дверной картой. Иногда бывает скрипят от холода или от жары, когда начинает дверь играть. Чтобы не было этих скрипов, различных шумов. Вот такой лист продается вообще. Есть еще и лентами, метражом и лентами. Если взяли, можно порезать его на ленточки и приклеить его. Начнем. Чтобы материал хорошо держался, нужно обезжирить ту поверхность, куда будем его клеить, чтобы было чисто. Для себя определяем ширину приблизительно и нарезаем, после чего клеим.
поставили ровно на лицевую часть. Вот здесь край подворачиваем во внутреннюю часть обшивки излишку. Получаем вот такой результат.